сделать? Доброй ночи. Добрый вечер. Представьтесь, пожалуйста. Меня зовут Тимур Ибраимов. Я живу в Киеве 61 го года. Скажите, пожалуйста, что для вас лично значит эта акция? Почему вы здесь, в свой выходной, ночью? Знаете, что вы здесь делаете? Ну, я, наверное, как и все присутствующие здесь денно-ночно, отношусь к той группе, которая хочет, чтобы Украина интегрировалась в Европу. Я понимаю, как взрослый человек, что мне сегодня и сейчас экономически от этого хорошо не станет. Но я прекрасно понимаю, что нашим чиновникам от этого станет плохо. И когда нашим чиновникам станет плохо, для меня это будет хорошо, как и для всего простого народа. Потому что кроме ненависти, весь этот... Пар партийно-чиновничий аппарат не вызывает никаких чувств. Что еще может быть презрение? Собственно, все.